Добрейшего настроения. Слушайте, у нас сегодня солнышко. Там, вот, видите, небо голубое виднеется. Я просто в теньке иду. Вот. Несмотря на то, что в Москве -6, и к вечеру обещают снегопад с метелью, приближение весны все-таки ощущается. Солнце становится все больше, уже сколько? Третий день, по утрам солнце точно видно. Вот, то есть не пасмурно. Потом уже где-то оно прячется за тучками. Ну так вообще здорово. Вообще люблю все времена года. Наверное, единственное, что зимой это много надо одеваться, не нравится. Хочется все равно полегче. А летом бывает очень сильно жарко, тоже разлюбила. Вот и раньше любила жару, сейчас нет, все. И вот думаю, так, теперь бы лето еще было не дико жарким, было бы вообще супер. Даже к дождям отношусь очень положительно, а снегопады вообще люблю.